При Трампу, при его президентстве в Украине будет мир. При Трампе, пока Трамп у власти, угу. наступит мир в Украине. Вот наступит мир в Украине. Переговорный процесс с Россией, мир. Ну, во всяком случае, видите, будет приложено максимум усилий, чтобы это было. Но опять же, тут надо знать Кремль. Видите, я уже говорю о том, что в окружении Трампа есть предатели. Да. И за счет есть. этого Кремль пытается смоделировать максимально выгодную ситуацию для себя. Ну, как пойдет? Угу. Поэтому тут, конечно, все очень тяжело. Но, в принципе, это как бы идет к этому. Угу, Любесеньки, дякую, що ви тут, що ви з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на кані канал пані Олени Бюн, на мій і на всі соцмережі пані Олени, і донатьте на Збройні Сили. Лайк цьому відео обов'язково питають про Харків, питають. Давайте подивимося Харків. От давайте, до літа. Отак, от просто подивимося, чи будуть якісь зміни з обстрілами Харкова, чи може реально там в квітень травень все зупиниться просто? Харьков по до да, да, 2025 года. Смотрите, угу. сейчас прямо вот сейчас идет работа, чтобы сделать все, чтобы защитить Харьков. Угу. А мы знаем, что у нас, ну вот по картам даже именно сейчас направлено на защиту, ну Украины. Угу будут идти действия то есть чем дальше туда да тем тяжелее будет им э... но одним словом да тут карты говорят о том что и раньше у меня выпадало что как бы уменьшение опасности для Харькова идет то может быть уменьшение да да ну потому что о... тут начинают прямо они с защиты какой-то господи дай бог просто видите сегодня было поведение официально, что наконец Франция Пос. Прив... Ну, дала міражі нарешті. А ми з вами дивились Там щось непонятне було раніше. То що ці міражі вже будуть виконувати бойові завдання в небі України? Які ми отримали? Ну да Да. Тут даже они как-то показывают Украина и и не только Украина. Это понятно, что да. Угу. Окей. То есть эти наши 4 уже точно нам дали их, да? Ну, слава. Угу. слава Богу. Любая ставим кривый риг, чекая на питание, что будет с кривым рогом в наиблизичий час. Кривый рог, что я могу. Опасность около воды, перемещение, передвижение, опасность идет. Работа ПВО. Угу. Попытка раскачать. Вот эта диверсионная опасность идет изнутри. Вот то, что сейчас, к сожалению, происходит в Украине, угу. идет опасность этого. Центр города. Вот почему-то все время мне показывают центр города или где-то около центра. И все, что касается административных зданий. Это может быть еще карта медицинских учреждений. Дети, обратите внимание, дети э, и все, что связано с перемещением, передвижением. Опасность идет, агрессивно настроены. Добавьте, вот пытали, отвечаем. была скоривная. Что ждать ровно? Ривна. Мы даемся по обстрелах, а потом посмотрим по Беларуси. Время, что время. Защита. Диверсион, диверсионная деятельность. Вот сейчас везде. Я вот куда ни смотрю. Опасность диверсионной деятельности. Угу. Защита есть. Перемещение, передвижение. Большое скопление народа. Опасность там, где много народа. Вот именно диверсионная деятельность использовать их либо под станция, с атомной станцией, что связано, вот там, в том плане, чтобы uh -huh. как оставить их. Ну, тут у них, видите, тупик ограниченной возможности говорит о том, что будут предприняты меры? меры, безопасности, да. Ну, давайте так, тоже детские карты, перемещение, передвижение, то есть опасность идет. Uh -huh. Любесники, дякую, що ви з нами. Поставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Поставте лайк під відео, не в чаті. А от з Білорусі наступ буде в цьому році для Рівного? Є небезпека для Рівненської області? Ну, ісходя із сьогоднішньої ситуації, ви да. ж розумієте, як все змінюється. Наступлення з Білорусі в Україну. Іменно наступлення, як раніше, з Білорусі в Україну. контролируемая ситуация uh -huh. ну, я понимаете для того чтобы был полномасштабный полномасштабное наступление как раньше им надо достаточно такой ну промежуток времени чтобы набраться сил да вот как они говорят перед там сконцентрировать силы в таком плане сейчас я этого не вижу то есть этот длительный период надо им. Ну, дивіться, зараз же прийшла інформація, що білоруські війська були підняті на якісь потривозі, на якісь випробування, чи на дивитися, що у них там. Давайте подивимося, що зараз відбувається в білоруській армії. Що ну, піднімають Поднімаю тих. Якби по тривозі. Піднімаю, так? Да? Это Понимаете, здесь вот остается опасность все-таки под вопросом. Но опасность обстрелов с территории Беларуси все-таки угроза такая есть. Это как раньше, вот смотрите, как раньше, mm -hmm. ну, то, что вот при Лукашенко. Ну, еще при его том сроке да. они постоянно обучались, да? Да. И вот это вот э, демарш вдоль границы Украины туда-сюда, туда-сюда. Да. Вот, э, вот это вот остается. Ну, а так все-таки белорусы... Путин втянет белорусы в войну, чтобы война была с территории Белоруссии на Украину. Кремль втянет белорусы в Белорус, войну. Прямо Кремль втянет белорусы в Белорус, войну. Сейчас нет. Сейчас нет. Но спешат они. Спешать? Э, спешат, да. Ну, смотрите, ну, опять же, да, то, что касается Украины, иллюзия. Угу. Но здесь идет опять... Э, опять им надо время. Давайте так. То есть, ну, это какие-то скрытые подлые действия по отношению не только к Украине, потому что Украина Больше. понятно... Польша? А то, что касается Польши и рядом, ну, страны Балтии, которые граничат с Белоруссией. Добре, тоді... Да, скрытая диверсионная деятельность. Угу. Uh, Все-таки, тогда посмотрим. Мы не видим наступа на сегодняшний день, правильно я У -у -у. У -у -у. А наступ на, на, на Польшу будет? Наступление на Польшу, перед, перед Опасность. Идет опасность какая-то для их атомной станции. У них? Диверсионная... У них? Да, для. Вот все время они показывают. Угу. Попытка обвинить в этом украинские вооруженные силы. Так, наступление на Польшу. Ну, наступление на Польшу сейчас нет. Сейчас провокационная деятельность. Понимаете, у них есть какой-то план какой-то скрытый план да. каких-то вот действий, знаете, что-то вычудить да. с жертвами. Ну вот э, это именно касается стран НАТО. Да. Они же готовятся к парадобесию, да, и кричать, что мы, вот, мы победили НАТО. Да. За счет каких-то скрытых подлых действий. Вот это четко надо Польше и странам Балтии понимать. Ну, я просто зараз дарю ті процеси, які відбуваються з зупинкою війни, мені здається, що їм вони перші під загрозою. Мені здається, що не так Україна, а що ми вистоїмо, і в нас буде зброя, а їх чекає, правильно? Ну, опасність що вот це гібридна війна скрита, да, мощна гібридна війна. І скриті дії, дуже нехороші. Ну, просто цікаво, що у вас просто там якась ядерна ядерний реактор атомний, у них немає атомної енергії, немає атомних електростанцій, але є щось одна там якась реактор якийсь, який не, не до, до, кінця працюючий. Що то ще може бути? Може то якийсь орешник на них полетить? 에, смотрите, там по этому поводу они писали сами. Она как-то построена тоже, как-то с какими-то, ну, Она не в стабильном состоянии, не, она ли? не ровная, она типа, она типа... Да, она... но она несет опасность. А. И вот в последнее время писали, что была какая-то утечка радиации, когда там скрывали это, и писали рассмотреть эту ситуацию. Ну, какая-то диверсионная деятельность может быть. Либо это что-то мощное, как вариант, что-то мощное, горящее, да? А. Как НПЗ какой-то, который, знаете, мощно и длительно горит, и не один. Такое тоже может быть. Тобто, а давай это так, че будут уражены какие-то э, польский терминал с газу например. Это мы, я имею в виду про э, ядер, э, ядерную атомную станцию. это все, что я сейчас сказала, это касается Беларуси, поняли? А Беларуси? А про это то, что касается Беларуси. Это не про Польшу. А, обратите внимание, про это про Беларусь я сейчас говорила. Угу. Какая опасность идет Бел Польше? Давайте так. Да. Какая опасность идет в Польше? Какая опасность идет Польша? Башня падает. Да. Это может быть либо что-то взрыв, диверсионная деятельность. Это а -а -а. может как вариант быть прилет над дурачка, что, знаете, так да. получилось, но башня падает. Работа ПВО, первая карта, работа ПВО. Ну, Какие-то действия, все, что касается... Вот как сейчас мы говорим про Украину, да. э, внутри Украины вот эта диверсионная деятельность, так и внутри Польши. Угу. Отсюда могут быть пожары, поджоги там, все. Причем мощно развернуть, видите, мощно развернуть диверсионную деятельность, как бы дестабилизировать ситуацию в Польше. Но просто, что какая атомная станция в Польше, вы на до Токсона? Вот. вот, да. До ней, да, они вот про нее писали. Я перед этим, да, заранее перед этим говорила, что есть опасность какая-то для нее. <говори> а потім вони писали, літо що де там произошло і то, хто скривається любесенки, дякую, що ви з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, підпишіться на мій інстаграм і донатьте на збройні сили. Зараз ми маємо комплектувати 53 третю бригаду, якій треба наша підтримка. Станьте спонсором перемоги України рухаємося далі. В лютому для військовослужбовців ТЦК ТЦК розроблять правила поводження з військовозобов'язаними, щоб вони вели себе. Як тут написано? Без порушень прав людини. Чи будуть створені якісь такі нові умови, нове нові відношення ТЦК до просто громадян України? Ну так. Да. Будуть. Будут, но вот они все время, я уже отвечала на похожий вопрос, да, какие-то кардинальные изменения будут, и они должны быть в лучшую сторону. Но видите, как все равно остаются какие-то такие, знаете, как оборотни по ага. этим картам, у которых цель э, обогащения в особо крупных размерах. Я зрозумів, любесники ставим лайк, а от Трамп з Путіним можуть зустрітися в лютому березні. Дивимося, зустрінуться вони в лютому березні. В лютому. Да. Оті, лютий, а потім березень. Трамп зустрітись з Путіним. Верно. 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 Ну, тут по походу не, не Путін, у мене король мечей падає. Это тот, который заправляет всем в России, это может быть Патрушев или же какая-то. Вот так они мне показывают. С какой-то башней Кремля, одним словом, с какой-то башней Кремля Трамп может встретиться. А может это и не Трамп будет спекуроваться, Она, например, его министр обороны? Может быть, потому что, видите, то, что касается Кремля, здесь видно. Да. то, что касается международной крупной встречи, да, а вот то, что касается Трампа, здесь фигуры именно Трампа не выпало. Угу. Я зразумею вас. Любасники, рухаемся далее, а все-таки Саудовская Аравия, а там с Персидского затокой К примеру, зустріч? Саудовская встреч? Но она может принять как вариант, да, и создать безопасность. Но еще может быть в целях безопасности в последний момент может перенестись в какое-то другое место. Ну, то есть говорить об одном месте, да, встреча пройдет в одном месте, поняли? Да. А потом в целях безопасности она переносится в другое место. Но для, для Трампа Путин, Путинское тело, но это он, это Путин, значит, все-таки он знает, что это брехня? Прямо знає, що это фігура по футболі. Що мають фігурку, що тут не це... знаю, я ще знаю. Угу. Ну, увійшли, знає. Тоді одразу сьогодні ви бачили, мабуть, і чули, що сьогодні в багатьох телеграм-каналах писали про загрозу Арішника. Знов цей Арішник виліз на -на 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 наверх, і не знаю чого. Чьи эти дни дні небезпека від орешника? Сейчас посмотрим, что они сейчас скажут. Я уже отвечала на этот вопрос. А, Украине есть угроза орешника ударом по Украине. Mm -hmm. Вот смотрите, как интересно. И там, и тут у меня выпадают двойки. Mm -hmm. Здесь больше они, конечно, манипулируют этой ситуацией. Да. Yeah и ну как бы да некая угроза есть но опять же да еще раз с ним что-то не так вот что-то mm -hmm. не так с этим орешником и там э, на предыдущем эфире с утра э, там писали в комментариях что вроде они пытались запуск запустить этой ночью орешник и он опять там что-то у него пошло не так вполне но, было, если, видите? Если это так то мы туда подавим, почуем про это по-любому да видите смотрите вот двойки двойка и тут опять карта выбора. Быстро. Да. Ну, то есть давайте так. Какая-то опасность идет. Все-таки вот сейчас падает башня. Угу. Опасность такая есть, но она не остаточна. Как оно получится? А где эта башня? Может опять на территории России попрягнуть? Да, но ну На Территория России. Территория Украины. Территория Украины. И, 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 да, есть такая вероятность, что он там прятнется, видите, они его уже пытались запустить, как-то дежавю, да. и что-то у них не получалось, но давайте не будем расслабляться, все-таки вот сейчас здесь выпала башня, да, которая говорит о том, что, ну, видите, как, она как-то, этот орешник сам по себе какой-то непредсказуемый, какой-то а -а -а. недоделанный них, А що в них доділене? Е, Любесенки, дякую, два додати на Збройні сили, вони прекрасні. Шанси України повернути ядерну зброю десь, десь між мінімальними і нульовими. Це заявляє спецпредставник Трампа. Тобто Трамп дає понять Америці і в Україні не буде ядерної зброї. Е, давайте подивимося. Це просто забалтування Росії? Чи це реально серйозний намір? Ядерна і зброя буде в Україні ще раз. Ядерна зброя буде в Україні. Над этим работают. Украина, еще раз, над этим работает. Да. Я думаю, а, давай это, давай. знаете, такой момент будет. Вроде ее нет, но она есть. Я просто хочу, давайте перепитаємо тоді, Це ця інформація, який Келлах, він просто говорить, що це для росіян, які, які розказують, які бояться ядерної зброї України. Це говорить для росіян, Келлах говорить для росіян, що Україна не буде ядерною зброєю. Для росіян. Ну, здесь, как бы, видите, если это лицо э, такого официального представителя, здесь как бы нагнать туману, вот так скажем. Нагнать туман? Ну так, да, туману, обману. Ну так, да, ну, да, все це може бути такое. Угу. Да. Окей. Окей. Рухаємося далі, любесеньки, мої питаннячки ваші. От Інна Інна питає: от давайте подивимося Запоріжжя, як ми дивилися Херсон, отак. От, до літа. Чи є, а, Харьков для... мы ми, ми дивились. Харьков. Да, і подивитися, чи є у них не знаю посили, що буде легше, тому що з кабами до сих пір. до Кабло Літа 2025 года Запорожжя буде легше зараз будет легче. Буде легче. Так, да, смотрите, она будет уходить. Также похожие карты, только другие карты. Сейчас идет опасность, да? Дальше по иллюзии как бы. Угу. Ну тут вот сейчас мы затронули тему Запорожья, опасность Запорожья для вас остается. И к сожалению, видите, идет большая опасность э, раскачивать ситуацию внутри, опасность диверсионной деятельности внутри. Вони, вони хочуть саме на Запорізькому напрямку, так? Внутрі Запорожжя, дивіться діяльність, поточні то, що зараз от по Україні відбувається, то, що предотвратили в Києві. Угу. О, окей, пані Олена, питання таке: на днях була інформація, що чому вперше я почув, що заявляли вже про обмін всіх на всіх. Я здивувався цій інформації. Зараз одна шлядечка пише Оксана: чи буде в цьому році обмін всіх на всіх? Будет в 2025 году обмен всех на, всех на всех. Вот произошел обмен, слава богу, да, наши ребята вернулись. Да. Еще в скором времени будет обмен карта быстроты, чтобы всех на всех над этим работают. Но это, видите, но это не быстро. Ну давайте так, что к этому прилагают усилия максимально, чтобы всех на всех. Ну, опять же, видите, как тут они говорят, всех на всех это понятие растяжимое. Да. Потому что э, это официально всех на всех, да? Но да. есть еще те, которые без вести пропавшие, и их достаточно много, которые находятся в плену. Ну, и по получается, что это не всех на всех тогда. Потому что часть их может О, да. остаться до какого-то периода на территории России. Топто, а подавляется всех живых на всех живых. Но ну, опять, видите, они же не дают списки всех без вести пропавших. Нет. Тут немножко не так. Всех живых, на всех живут. Будет обмен Россией. всех живых на всех живут. Детей будут возвращать. Погибший. Ну, опять, видите, здесь идет момент утаивания. Это, видимо, то, что касается без вести пропавших. И это, ну, это другой путь. Это надо работать другим путем. Угу. Какой-то большой обмен, да, но это попозже. Пизднейша, да? Да. А вот так, как мы говорили, вот то, что произошел, обмен, как ты показывали. Еще вот по типу таких, да, буду. Потому что они сейчас, понимаете, сейчас очень хорошо их продавливать Кремль пытается показать, что он такой сговорчивый, знаете, он такой ну, да. хороший. В кавычки. Да, он даже хороший. Окей, Любасики, китошки ваших питания, что у нас есть. А, чи даст Трампу обмануть Зеленського? Трамп В угоді, зброя, вы бы накопали. Тобто. Выкористают нас, а зброю не дадут. Выкористают нас, а не дадут. Вы знаете, так, такая опасность есть. Вот четко. Uh -huh. Есть такая. Обман, да? Есть такая опасность. А сухой... Здесь, знаете, как может быть идти? Як? Здесь не прямо такие обман, а, допустим, вот... Как хочет Трамп, чтобы больше поставлялась э, помощи Украине, ну, страну, ну, допустим, Евросоюза. Да. И вот здесь, да, вот здесь вот может быть момент обмана, который мы наблюдаем длительное время, когда говорят, да, мы дадим, да, нам сказали, мы дадим, все решено, а на самом деле, поняли, как всегда. Да. То, есть, э, то есть тут есть момент обмана, да, подлоха, скажем так. А как по сухому заложку? А вообще будут, будет сбролен Украине на ресурсах. Тут надо сильное давление, категорическое решение, потому что, видите, будут опять кто-то да. Кто-то с удовольствием, да, все, что можно, да. А есть такие, которые будут опять как старая песня, как была. Mm -hmm. Поэтому тут надо как-то решать. Вот этот вопрос, кстати, не решен. Mm -hmm. Это на первый взгляд кажется, что это так. А на самом деле, понимаете, легко сказать, yeah. а, а как трудно сделать? Ну, звичайно, ми всі переживаємо. Хоча ми розуміємо, з одного боку це можуть, можуть бути можливості для розвитку економіки, для робочих сил. А з іншого боку, це можуть просто бути дірібани, все і you знаєте, know, розділили між собою. Поїхали, побачимо, як це станеться.